Здорово всем, кто следит за моим чопом. Друзья, сегодня будем запускать его. Первый запуск. Я, конечно, его уже запустил до вас. Опробовал все режимы работы глушителя с закрытой заслонкой, с открытой. В общем, разница есть. Единственное, конечно, нужно было уделить внимание самой заслонке, чтобы плотнее она была. Там, если будете мутить такую тему, уделите этому больше внимания, потому что разница колоссальная. Так, управление заслонкой я сделал на руле. Здесь вот у нас на левом пульте есть такой флажок. Вот, и смотрите, на закрытую заслонку вот такой, значит, звук у нас. Смотрите, разница есть, потому что, видите, если заткнуть тряпкой, то и становится еще тише. То есть заслонка не слишком плотно. Теперь, смотрите, открываем флажок. И теперь закрыл. В общем, система рабочая. В общем, тема рабочая. Единственное, я же говорю, больше времени уделите этой заслонке, чтобы она была вообще плотником. Я не знаю, хватит ли у меня терпения переделать это или нет, в принципе. Не знаю, пока и так работы хватает, я думаю. Пока ставлю так. Если потом будет время, может, разберу, срежу вот здесь, в этом месте. И какую-нибудь другую заслоночку, более плотную, туда ставлю. Но так, в принципе, видите, что тема рабочая. Я уже прокатился, прет он замечательно. Короче, о доделках вот этих сделаю отдельное видео. Сегодня чисто вам продемонстрировал звук, потому что люди некоторые ждут. Вот вам, в общем, как-то так. В общем, кто следит, я думаю, знаете, что делать. Друзья, до новых встреч. Следующее видео будет о раме. Видите, там много доделок, переделок. Бак я обрезал. В общем, есть о чем рассказать. Всем удачи!